Вітаю, Пане Гербст, як е, ви трактуєте слова Джо Байдена, от е, США не бачать Україну в НАТО. Чи дійсно не бачить? Чи це просто чергові е, ну такі якісь обіцянки? Ми, мовляв, колись десь, але без реального бачення все ж таки майбутнього України в Альянці? Um, на мій взгляд, президент uh, Зеограмаднив Шіпку. когда он так и высказался. То, что он сказал, это пока не является американской политикой, но может быть, это на самом деле его точка зрения. И это объяснило бы о, его подход к украинскому вопросу в прошлом в прошлом году. И тоже Um, те НАТО в этом году стоїть в Вашингтоні через 6 тижні. Но це не вираження сьогоднішньої американської політики. Це пане Гербст, як ви сказали, просто помилка. Чи можливо, все ж таки є тут фактор страху? А... Нинішньої адміністрації Білого Дому перед Кремлем що саме от ну змушує зараз Байдена говорити саме так. Ми точно не понимаємо потреби адміністрації к Росії і к можливої ескалація з російської сторони конфлікту. Ми знаємо, що неоднократно Байден и его команда говорила о возможной ядерной эскалации со стороны Кремля, когда речь шла о американских поставках оружия в Украину. И на самом деле угрозы Путина влияла не в хорошем смысле, на американскую внешнюю политику. И может быть, речь идет об этом. Может быть, Байден просто не понимает нужду присоединения Украины к НАТО для американских интересов. Опять, мы не знаем точно, почему Байден так и высказался. Но опять, это не соответствует американской политике. Хотя, на самом деле главный политик в Америке это президент. И если Байден намерен о, определить нашу политику в таких фразах, то это будет нашей политикой. Но пока мне кажется, что администрация старается избавиться от его высказывания, которые провоцируют именно... Наш розговор се Ага. Угу. пане Гербст. А чи може така риторика, подібна політика а, в перспективі, можливо, далі, можливо, ближчій, означати те, що США готові погодитись на вимогу Росії ніколи не приймати е, Україну в НАТО в обмін на завершення війни? Я тебе не ожидаю, тому що його команда. Вот, понимает, что это было бы громадную геополитическую ошибку. Но тоже, потому что я думаю, что его администрация понимает, что если бы он так и высказался, что это было бы громадной даже политической ошибкой, когда он скоро будет политироваться против Трампа в наших выборах. Тоді, пане Гербс, ще попрошу вашого можливого роз'яснення однієї фрази. От мир виглядатиме як гарантування того, що Росія ніколи не окупує Україну. А в чому можуть полягати ці гарантії? І чи не трапиться з цими гарантіями, так як ну було, скажімо, вже знову ж таки згадували неодноразово з Будапештським меморандумом? Ну, все розуміють. что тот меморандум был на самом деле провалом для американской внешней политики. И никто не хочет повторить именно такой инцидент. Но Байден, это хорошо, понимает, что российская победа в Украине была бы поражением для Америки, и мы должны противостоять этой возможности. Поэтому он делает много, не все, но он делает много, чтобы предотвратить um, такой результат этой войны. И он даже в этом интервью с тайм вчера он говорил, что если бы Путин победил в Украине, он, наверное, нападет на Польшу и на, и на другие американские союзники. Поэтому он стоит за... Ну, от неплохую політику п'ять протистояння російської агресії в Україні. Но ми знаємо, що наша політика, американська політика, політика Байдена може бути і довго бути сильні. В адміністрації Білого Дому, на вашу думку, вже є бачення того, як може виглядати завершення цієї війни. Мы видим, и это, это мы видим часто, что Байден и его команда робко относятся к нужным просьбам Украины в области поставок оружия. И это именно потому, что на самом деле они немножко испуганы угрозами возможной ярдной эскалации со стороны Кремля. Но, несмотря на такие угрозы, после, я не знаю, нескольких месяцев, они передумали, и говорят, да, на поставки оружия, которые в прошлом они не были готовы посылать. Так и получилось с танками, так и получилось самолетами, так и получилось с ракетами. Но все-таки образ политики, образ мышления не меняются. И вот мы видели даже сейчас с решением дать Украине возможность употребить американские оружие в России. Они только это решили после того, как несколько наших союзников э, решили так и делать. Э, и когда они решили, администрации имею в виду, они все-таки с ограничениями дали эту возможность. Опять это нехорошо, на мой взгляд, но все-таки они, они э, пошли вперед. Не столько, сколько нужно, но все-таки вперед. Uh, і навірно ето uh, продовжати uh, Такий ритм і uh, рішення. Чи бачите, ви в перспективі готовність uh, з боку адміністрації Білого Дому розширити uh, географію і uh, типи застосування боєприпасів, в тому числі атакамсів по російських територіях? Я цього важідаю, але я не могу сказати вам коли. Значит, они из-за робкости принимают одно решение, но когда они видят, что происходит там на поле битвы, когда они видят а, политику наших союзников, они меняют свое а, решение, они преодолевают свою робкость. І я п'ять ожидаю, що такой ріти продовжаться. Це не завжди добре, але може бути хуже. Почути пане Гербст, дуже дякую вам за розмову, за те, що знайшли час з нами поспілкувати. Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний повноважний посол США в Україні, директор Європейського центру імені Патрічів при Атлантичній Раді США, був з нами на зв'язку.